Там у УАЗик стоял, бросил, и там 4 мины противотанка было. А еще дальше 17 ящиков, там уже танковые эти были снаряды. Раздевалась на ходу. На ходу. Засались, <связывались> Одежу, да? Да, да? Да, да, Втекли за, за, 40 минут отсюда. Транспорт стал ездить. Это а вообще у нас тут улица тихая. Нигде никого, почти все уехали. Нам просто некуда было ехать. Остались. Степу надо первую забрать это, и на площади ее судить народом. Она обдурила народ. Обещала одне, а сказала, бендеры пройдут, а пришли чеченцы. От гора Карачун знаходиться з цієї сторони. А з цієї сторони за вами знаходиться гора Молочар. На ага. цій горі е, збили вертольот, на якому летів генерал Кульчицький. Зараз ми на дорозі зі Слов'янська до Краматорська. Звісно, зупиняємося, щоб подивитися на от наслідки, наприклад. Боїв можна подивитися, яка воронка а, залишилася, і там, такі візуальні на, наслідки а, бачили, звісно, там на узбіччі і тіла. Тіло, не скажу тіла, тіло а, не будемо показувати з етичних міркувань, як виглядає. Вноч з 4 на 5 іюля. была попытка совершить прорыв штурмовой бронегруппой подразделений сепаратистов со стороны Славянска на Краматорск, непосредственно на данном отрезке дороги. Прорыв осуществлялся непосредственно по всем четырем полосам задействованием БМП-2 в количестве двух единиц, в количестве БМД-2 одной единицы и в количестве танков типа Т-64 2 единицы. Здесь непосредственно танк, который вы наблюдаете, первый пошел на прорыв, был поражен гранатометом непосредственно с позиций, которые находятся в данной лесополосе. Непосредственно 5-го блокпоста, выставленного 25-й отдельной паршутинесантной бригады. Есть, соответственно, после этого было огнем реактивных противотанковых гранат. Данная БМП-2 развалина, вытолкана, грубо говоря, выталкивали ее на мины для того, чтобы ее подорвать. После этого, соответственно, был, как так сказать, э, наши сепаратисты дальше пытались прорваться непосредственно на единицы БМД-2 и БМП-2, которые находятся сзади вас непосредственно. Скажите, а кому-то удалось прорваться ну, там в машине или? Здесь, здесь ничему. Все здесь были уничтожены. Для все Иисхана. полностью были уничтожены, соответственно, за исключением трех женщин, которых взяли в плен. Женщины, соответственно, одна женщина журналистка рен одна женщина по должности стрелок, и одна женщина, что самое интересное и смешное, наводчик-оператор БМД-2. Она просто перед тем, как мы поразили БМД-2, из нее выпрыгнула. Возможность общаться с местным населением. Настроенность на населения непосредственно 80-примерно 90% населения рады. Говорят спасибо. Mm -hmm. Есть такие, которых понятно, не переубедить, но тут мы уже ну, а как, вы не в силах помочь. Какая это чисто, чисто толерантное общение. А люди же, наверное, подходят что-то спрашивают, что спрашивают. Как вам сказать? Спрашивают, как, как получилось. Боялись, не боялись. Такие, ну, вопросы элементарные. Не ну, беспокоится, Я, наверное, спрашивать о каких-то проблемах, которые есть. Да, да. Ну это естественно для местного населения. Вы сами откуда? Да. Сам? Давайте. Город Красноармейск, Донецкая Допой. область.